Поняли, что мы выращивали кукурузу для них. Вся прибыль осталась там. Мы пришли к выводу, что кукурузой заниматься, не имея своего элеватора, не имеет никакого смысла. Можно полностью строить элеватор на базе нашего отечественного оборудования. По сравнению с газом, затрат 8 раз меньше. За счет этого мы экономим большие средства на сушке. Биогазовый завод – это энергетика, в чем есть дефицит. Мы тогда вообще стояли на, на пороге того, будет компания существовать или не будет. Происходил там по Донбассу захват территорий, То, что нас не убивает, делает нас сильнее. Мы приехали в Черниговскую область в 2012 году. До этого мы работали исключительно только в Донецкой области, и там находились все наши основные земли. Мне предложили в Чернигове посмотреть хозяйство полторы тысячи гектаров в Репкинском районе. Мы его купили. С 2012 по сегодняшний год здесь мы расширили свой земельный банк уже до 10, чуть более 10 тысяч гектаров. Изначально мы выращивали здесь традиционные культуры, пшеницу, люпин, сою и так далее. Но Черниговщина, как оказалось, это и кукурузный край, и в основном кукурузный край. Посеяли кукурузы, вырастили ее достаточно большой объем, порядка 12 тысяч тонн у нас был в тот год. А своего элеватора не было, сушить ее было негде, мы договорились с одним из предприятий, отвезли туда всю кукурузу на сушку. И когда мы посчитали результаты, сколько с нас взяли за сушку, прослезились, поняли, что мы выращивали кукурузу на этот элеватор для них. Вся прибыль осталась там. Мы пришли к выводу, что кукурузой на Черниговщине заниматься, не имея своего элеватора, не имеет никакого смысла. Мы и начали строительство в 2015 году. Ми знаходимося на елеваторі імені Шевченка в селі Малий Листвин Рібкінського району Чернігівської області. Потужність елеватора складає 60 тисяч тонн, який будувався в три черги. Перша черга була реалізована у 2015 році з об'ємом зберігання 10 тисяч двома силосами СВП 22020. А друга черга була реалізована наступному році з аналогічним об'ємом. У 2021 році реалізована третя черга з розширенням елеватора до 60 тисяч тонн. На елеваторі встановлено 8 плоскодонних силосів, 2 конусних силоса, Лінійки варіанта грабут. Який алгоритм, скажімо так, будівництва від ідеї і до. полного завершения всего этого цикла. Изначально надо понимать свои потребности, то есть какой объем урожая производит хозяйство, сколько оно может хранить, сколько оно может продать сразу, какие культуры будут какая специфика их хранения, потому что, допустим, пшеница, она там бывает нескольких видов, бывает по классам, кукуруза, она более однородная, подсолнечник более однородный. То есть, если, допустим, ориентироваться на кукурузу, то можно строить большие банки, если ориентироваться на пшеницу, то нужно построить несколько банок под ее хранение, чтобы можно было разделить и так далее. Очень важное значение играет место, где планируется строить элеватор. Если есть возможность построить элеватор там, где есть действующие железнодорожные пути, это сэкономит в дальнейшем затраты на дополнительную перевалку у кого-либо или же разница между ценой ЖД-перевозки и ценой автоперевозки в порт. Это, как правило, окупается. Вот когда определился с концепцией, принял решение, нашел место, вопрос финансирования очень важно, за какие деньги его строить, делаются предпроектные проработки, то есть нужно концепцию какую-то нарисовать, как он будет выглядеть, сколько банок, очистка. Какая очистка, сушка, какие маршруты, это все нужно на этапе предпроектной проработки, все надо сделать. Когда уже концепция полностью сформирована, понимаешь, что, что ты хочешь от этого элеватора, тогда уже непосредственно идет проектирование. Делается геология, геодезия, то есть надо понимать отметки, высоты, что в земле, потому что какие от этого фундаменты будут. Просчитываются необходимые потребности в электроэнергии, в газе, в воде ну и в других ресурсах. Вот эти все моменты нужно получить тех условия в соответствующих службах. Ну и после этого подбирается подрядчик, который готов выполнить эту работу, поставщики оборудования. Оборудования на рынке достаточно много, и я хочу сказать, что Наши украинские производители, они научились делать неплохое транспортное оборудование, да и сушилки, и, собственно говоря, можно полностью устроить элеватор на базе нашего отечественного оборудования. Мы, собственно говоря, так и делаем. У нас много оборудования отечественного. Вот, допустим, Силоса, эта компания «Вариант» нам поставляла, причем уже Третий раз мы берем именно у этой компании, потому что качество нас устраивало. Они стоят до сих пор, никаких претензий нету. Особливістю лінійки варіанту роботи є дах, відсутність дахових дефлекторів та наявність підкришної сітки, яка дозволяє збільшити площу ірації, збільшити герметичні силосів сіл та зменшити кількість точок накопичення сміття та пилу. Подбори цього обладнання в кінцевому ітогі впливає на те, що ти отримаєш, яке якість продукції і як ти його, його сохраніш. Многие, допустим, чтобы сэкономить, подбирают норию там, с большей скоростью движения ленты. И, соответственно, при большем движении происходят более сильные удары, происходит дробление. На этом не надо экономить. Есть ну, нормативы. Весь этот процесс от идеи до запуска в эксплуатацию ну, может занять там, года, года два реально. Элеватор в жизни каждого хозяйства, ну, наверное, от маленького до большого, он играет большую роль, потому что мало урожай вырастить, его еще нужно убрать, его нужно Привести в порядок і його нужно сахніти. Спочатку ми закидаємо в хапіра і ділимо його по волозі, бо з поля приходить зерно з різною вологістю. І тоді пускаємо на сушку, на очистку первинну і на сушку, очищаємо і ложимо у силоса. Лабораторія контролює якість зерна. Дивіться за показниками. Температури. Якщо опускається температура, ми пробуємо освіження зерна. Контролюється і вологість зерна, і вологість навколишнього середовища. Температура в зерні не повинна підніматися вище 14 градусів для того, щоб не розводилися барні шкідники. Все максимально автоматизовано. Управління всім еліватором проводиться з комп'ютера. Чоловік сидить, оператор, будь-який маршрут набирає. Один оператор в зміні, Один чоловік, який слід за теплогенератором. один грузчик. Штат элеватора около, с учетом всех смен, порядка 30 человек. Это немного для такого элеватора, для 60 тысяч тонн. Вот одной из особенностей нашего элеватора является то, что у нас три сушилки, которые работают на биотопливе, на щепе. Есть много полей, которые в свое время еще в 90-е годы были заброшены, и они позарастали деревьями. Но это поля, это, это пашня. И мы их потихонечку чистим, эти березы, елки в машинах перерабатываем на щепу, и потом в теплогенераторах вся эта щепа сжигается, и мы этим теплом сушим кукурузу. В результате у нас по сравнению с газом затраты примерно в 8 раз меньше. 8 раз. За счет этого мы экономим большие средства на сушке. А то, что сэкономлено, это заработано. У нас там на Донбассе был мельничный комплекс, который работал с 2000 года, Бетом Лын, хорошую продукцию производил, мука, которая пользовалась большим спросом. Он э, благополучно проработал до 2014 года, до начала войны. Потом, к сожалению, мы его потеряли. Мы тогда Вообще стояли на, на пороге того, будет компания существовать или не будет. Происходил там по Донбассу захват территорий. Потеряли порядка 12 тысяч, которые остались на территории Донецкой, вот этих оккупированных областей. Как бы мы думали, где нам, где нам обосновываться. Решили здесь, вот в Чернигове, обосновываться, создать офис. И параллельно на, в Донецкой области, в Дружковке. Вместе с нами выехала порядка... 30 сотрудников ключевых, именно ключевых, которые менеджеры, бухгалтера, юристы приняли решение, что мы своим людям должны как-то помочь обустроиться, ассимилироваться. Первоначально всем снимали квартиры, потом позже приняли решение, что все-таки помочь с приобретением собственных квартир. 30 сотрудникам мы купили квартиры, там в Дружковке частично, здесь в Чернигове частично. Так вот будем каждый год там, по две, по три квартиры выделять будет какая-то своя очередь. Люди, которые на предприятии работают, которые преданы компании, которые готовы тут продолжать работать, вот будем решать вопрос с жильем. В принципе, все большие предприятия, они не могут оставаться в стороне от тех проблем, которые существуют. Когда у нас началась эпидемия с коронавирусом в девятнадцатом году мы тоже в стороне не могли остаться, помогали нашим больницам здесь в Чернигове, там в Дружковке, покупали им оборудование, лекарства, в общем все, что они, все, что им нужно было на тот момент, да и сейчас продолжаем помогать, когда они обращаются, вот, но это не не только больницы, как правило, многие наши территориальные громады, советы, села то к праздникам помочь, то что-то организовать. Стараемся по мере возможности никому ни в чем не отказывать. Вот. Что касается пайщиков, у нас большое количество пайщиков и на Донбассе, и в Чернигове. Со всеми заключены договора. Помогаем пайщикам немножко и в другом плане. Оказываем какие-то услуги, то спашка огородов, то э, уборка сена, то там культивация. Помогаем нашим пайщикам с юридическими вопросами в связи с этим ковидом тоже у нас программа была принята в случае, если кто-то из пайщиков там заболел и тяжелое течение заболевания обращается, выделяет им помощь на, на, лечение. Это нормально и в принципе во всех холдингах сельскохозяйственных работа, наверное, построена так же, я так думаю пальщики и их земля – это основа, благодаря им мы работаем, у нас есть на чем работать. Не будет земли, вся наша работа будет не нужна. Пока в данный момент, э, потеряв там, делать какую-либо переработку, мы пока э, не, не рискнули, потому что ну, этот рынок здесь для нас, он пока не очень знаком, и кроме того, сегодня есть определенное насыщение. Такой переработки достаточно много. То, что мы знаем, допустим, мука, э, здесь достаточно производств. Мы решили все-таки пойти немножко по альтернативному пути. Вот э, вопрос, вы затронули биогазовый комплекс. Биогазовый завод. Эта тема уже нами начала прорабатываться еще с 2017 года. И чем она интересна? Это энергетика, то есть то, что сегодня, и в чем есть дефицит. Поэтому мы вот три года планировали, в этом году наконец приняли решение строить. И уже начали строительство вот этого биогазового комплекса. Он, это не просто отдельное производство, это производство, связанное с сельскохозяйственным производством. То есть продукция сельского хозяйства является э, сырьем для биогазового комплекса. Плюс там же могут перерабатываться все отходы. С элеватора все отходы туда уходят, с фермы все отходы уходят. То есть перерабатывая вот эти отходы и силос, вырабатывается электрическая энергия, которая потом генерируется в сеть. И получается удобрение, которое возвращается на поля и способствует повышению плодородия, урожайности и так далее. Вот поэтому надеемся, что мы это производство построим и будем одними из поставщиков на рынке. Вот, конечно, оно не такое там, супер рентабельное производство, у него сроки окупаемости в районе 5-6 лет. Ну, для Европы это нормально, для Украины, кажется, 5 лет много. Но, ну, тем не менее, мы считаем, что инвестиция в такой проект, она интересная и окупаемая. Совместными усилиями идем потихонечку вперед. У нас нет какой-то там глобальной цели, которая там за 20 лет так далеко мы не заглядываем. Вот сейчас на сегодняшнем повестке дня это биогазовый завод и элеватор там в Донецкой области. То, что нам нужно. Вот, поэтому элеватор это считаю, что одна из основных составляющих сельского хозяйства. Если даже хозяйство маленькое, к примеру, 2-3 тысячи гектар, можно построить элеватор там на, на 3-5 тысяч тонн, небольшой, он не будет стоить дорого, но зато это будет нормальная система для хранения. Весь мир так работает.